Собирали, там, назовем их так спецслужбы и э, эти грани мы потом доставляли в, я находился лично в михайловском монастыре где была развернута операционная и налажена хирургическая помощь первая хирургическая помощь так как э, тяжелые больные, нуждающиеся в специализации, в специализированном лечении, таракальной хирургии, через танцевая хирургия, мы вызывали специализированные бригады и их отвозили на, на немедленное хирургическое вмешательство в эти больницы. Потом последующие нужна необходимость, большая необходимость нужна была бы в психологах, в психиатрах, так как э, последствия вот этих тяжелых раненых и тяжелых таких хирургических больных разобрали, все. а остались люди, которые в шоковом и постшоковом состоянии. Поэтому очень было много психозов. Инфарктов 25 лет и 26 лет и умирали в и 36-40 лет от инфарктов. Все было все что там было увидено, так скажем. Ну что еще вам только сказать? Удивило меня взаимопомощь людей, не спрашивали никто, ни национальности, ни имени, ни звания, ни кто-то, ни что-то. Люди приходили буквально круглосуточно, с, при, при, предлагали любую помощь, любую, даже представляли жилье, забирали на квартиру. Да, кому не было, приезжали люди, очень много людей, очень много медработников приезжали оказать, оказывать помощь, и негде было остановиться, негде было ночевать, потому что это все было... Так, скажем так, дезорганизовано, не было ни МЧС, ни Красный Крест. Их вообще не было видно. И не показывались вообще. Эти люди, которые с касками и с красными крестами, это все молодёжи. Это все добровольцы, которые некоторые даже не имели медицинского образования. Они просто посчитали нужным, что нужно было помочь. И они помогали, чем, чем могли. Лекарства было столько, что потом скорые помощи э, распределяли. Фармацевт, фармацевтическая фармацевт, фармацевт, служба фармацевт, фармацевт, их распределяла. И потом отправляли к больницам, больницы звонили сказали, и требовали по требованиям, что нам нужно это, нам нужно это, нам нужно это, нам нужно это, отправляли в больницы для питания. Одежда, питание круглосуточное. это, все было это, самим народом. это, нам нужно и нам нужно не нам нужно это, не нужно это, не нужно это, нам нужно это, нам нужно потом уже пошла такая, скажем так, нормальная поликлиническая работа, перевязки те, которые раны, которые были нанесены этими различными камнями, различными огнестрельными оружиями и прочим, они все гнуенные, грязные, запущенные, поэтому больше нужна была чистая поликлиническая хирургическая работа. Профилактический такой план работы очень много заключался, еще раз повторяю, психологическая помощь и психиатрическая помощь потому что людей не выдерживали ни нервы, ни, ни, ни как говорится, ни, ни, характер, ни, ни душа, ни нервы, так скажем. Ну и впоследствии, когда уже начали сворачиваться все, потому что больницы уже начали более-менее нормально работать, люди перестали бояться, уже давали свое согласие на перевозку их в, в больницы. Мы организовали. В Михайловском соборе медицинская служба Майдана организовала бригаду хирурга, анестезиолога, реаниматолога. И у людей взяли адреса, где жили эти больные, раненые больные на квартирах, и делали такой квартирный обход и оценивали состояние. Если он нуждался в срочной хирургической помощи, вызывали скорую, отправляли в соответствующие больницы. Кто, кто мог, скажем так, лечиться по месту жительства, советовали вызывали техники, э, скорую помощь, контакт, контактировали по месту жительства и отправляли их по районам, по, по месту жительства к Родным по Международной помощи. Первые, кто откликнулись, откликнулись на нашу помощь, помощь Майдана и медиков, это были наши коллеги из Польши которые приехали сразу с тремя реанимационными бригадами, полностью оснащенными, и привезли сразу с собой военно-полевой госпиталь, полностью все оснащенный. Потом из Чехии коллеги тоже приехали, они, они прилетели, они не приехали, они прилетели с двумя самолетами. Один самолет операционный, один самолет транспорт, для сюда транспортировки раненых. И посол с Чехии, он находился у нас в монастыре, и он говорил, Составляйте мне списки, нам не нужно, говорит, ой, нам нужно имя и ранения, какие ранения были. Мы их сразу на самолет забираем все эти Министр здравоохранения Канады с послом и представитель э общества украинцев в Канаде, которые они сказали, они привезли деньги. Они не сказали, что мы привезли помощь, они привезли, и они привезли деньги, но мы сказали так, что эти деньги не передавались в фонды, а конкретно на списке фамилий тех, кто погиб, тем детям, что конкретно их не считали. Светошумовые гранаты, которые взрывались в основном травму среднего уха, потому что они взрывались около если около головы. Если взрывались ниже, они, во-первых, еще брали светошумовые гранаты и их привязывали гвоздями. И когда они взрывались, многочисленные травмы э, грудной полости, с, э, раны огромнейшие с, с отрывом, с, страшные раны, там открытые где-то где э, осколчатые ранения, потом спец. Э, э, подразделения Беркут, они имели на вооружении патроны, как похожие на охотничьи, которые заправлены вот эта резиновая пуля. Они выколупали вот эту резиновую пулю и туда заряжали мрамор и стекло. Потому что их мрамор и стекло на рентген снимке не видно их. И еще одно спецподразделение применяло такие пули, патроны, скажем, они не пули, а патроны, Внутри, которая находилась такая, э, у меня снимки, снимки есть, может мы потом сделаем такой фотоальбом, и хирургическим врачам покажем их и все. Что мне на пружинке, и когда пуля вылетала, патрон вылетал и дотрагивался до человека, вот эта пуля пружина еще усиливала действие, и она тупо, скажем так, разорвала мышцы, разрывала сосуды, так что там приводились такие ранения, которые... Если там попал в ногу, в ногу, в руку, это отрывы конечностей, там тяжелые ранения. Не, не приводило к чему такому, скажем так, что легкое, как при полевом ранении сквозное и все. <coughs> что эти м -м, патроны не считаются запрещенными в международной конвенцией к применению. Оно считается как оружие массового с Потом на второй, третий день поступали с последствиями отравления вот таких газов. Головные боли, вот бронхита, бронхит с асматическим компонентом, что именно от газов. У, у, да. у меня еще такое предложение. мы коллектив. Если, не дадут, вот, чтобы когда-нибудь такое еще нужно было быть, но если будет такая необходимость, я бы хотел, чтобы мы тут создали свои бригады, в которые было включено реаниматолог, хирург, анестезистка и операционная сестра тут на месте. Потому что когда приезжаешь один незнакомый коллектив, ты не знаешь, кто этот человек, что он умеет, что он может. Тем более, что там приходили и анестезисты. И стреляли бронебойными пулями. Не стреляли обычными пулями бронебойными, которые пробивали, даже если человек прятался за этим, за железным фонарем, столбом, под фонаря он насквозь пробиты. Просто об этом... Не знаю почему, не говорят. А то это, это надо говорить и показывать, чтобы все знали, что... И, а то получится так, что опять, как, как всегда, а? Как мне сегодня сказали, а что там тебе типа, пёр, что тебе типа, не имеется. Это Ну, а кто? Добрые люди. Вы видите, как мне сказали, нашелся самый страшный пенпер, если мы вам сделаем сердце. хорошо. Я ще раз хочу сказати, що все великої кількості наших медичних працівників повітря знайшлася людина, яка поїхала туди і це представила. Це для нас. На перев'язки І потом вона написала на психоференти. Подарило своєму автором, он вже на польське бувание. Я вам точно показал, вот наша взятка от від людей. ハハハ[笑]